Какие-то проблемы? Да какие проблемы? Да память, это моё... вот а это ну как? что? Да что, какие-то проблемы у я думаю, вот она, что? Вот она смотрит. Ну так. У гражданского человека, в отличие от милиционера, спросить, хочет ли он его снимал кто -то. Да а что вы такое да? говорите? Да. А ну расскажите мне лекцию, давайте, давай, давайте. Нет, лекция это по вашим делам, вы же ну, можете. Я против, чтобы меня снимать. Да? Да. И? Я прошу вас, как гражданин Украины, гражданин Украины, законопослушного вроде бы, прекратить тему. Ну, я вам просто говорю, что это благ вежливости. Вы сняли меня, я снимаю вас. Я не понимаю, о чем вы. Ну, видите, я понимаю, о чем вы. Это так. Это. Ну. Так что там, милиционера? А там как раз причина следственная связь должен установить. Ну, как следователь, наверное, должен установить. Наверное. Потерпевший, а что вы по этому поводу скажете? Потерпевший ничего не скажет по этому поводу. Это... Ну, вам никто не надо выступать? Сейчас кто? А. Уберите, пожалуйста, от лица потерпевшего свой телефон. Ну, пусть покривляется, может, в последний раз происходит. Это. это угроза? Ну нет, почему? Я же потом могу больше не увидеть. Да. Это угроза? Еще раз повторить, а то я плохо слышу. Я спрашиваю вас, уберите телефон, во-первых, от моего лица, не а во-вторых, это или... угроза. Вы спрашиваете или Роман Викторович, уберите, пожалуйста, телефон. Я не переживайте. Я не переживаю. Я говорю, чисто для мирного использования. Я буду вечером. Да. Перес Пересматривай. Конечно. конечно. Ну, потерпишь. Уберите, а, пожалуйста, телефон. Очевидите, да, что это вы, вы же там по ссылочке посылали, да? Я так подозреваю, что раз вот так думал, за мной ходят какие-то сексуальные предпочтения. Мы поменяли на старости лет, не? Уважаемый. То и похоже на сексуальное преследование. А ну еще раз так сделайте. Роман Викторович, уберите, пожалуйста, телефон. Это уже переходит все нормальные границы человеческие, которые давно уже перешли. Да что вы так говорите? А у нас риторика. Расскажите мне что-нибудь еще о космических характерах этого места. Какая расскажет вам на кафедре, на которой вы учите? Там ну, вас скажите. учат, вот плохо вас учат. Да? да. да. Научите меня лучше. Хотя ваши руководители пишут в письмах о том, что с вами провели беседу. О, да. Это вы писали жалобу, да? Уважаемые. Но вы что, не пишете жалобу? Так вы написали на институт все тут да. жалобы. у вас учат. У нас учитесь, да. Ой, как хорошо набираемся опыта. Все-таки мы же не заканчивали магистратуру, не учимся в аспирантуре. ну перенимаем опыт. Ну, естественно, перенимаем. Потому что вам еще бесплатно такой опыт даст. Согласен? Ну, так. теперь, пожалуйста. Ну, последнее слово. Потерпешь. Последнее слово будет на Так вы что? Вы еще сначала докажете что-нибудь. А то, что вы два года доказываете, доказать ничего не можете. Плохо работает. Это, наверное, плохо вам платит. Передайте руководство, что же говорю. Все. Слова-то больше не хочешь. Не слышу. Роман Викторович, пожалуйста, но вы из почтения. Ого, как мы сходим. заговорили, да. Верный пес. А за пес кто-то ну, будет отвечать когда-нибудь в суде. Ну так, пишите их кого? Напишем, Роман Викторович. Пишите, обязательно. Обязательно. Обязательно напишите. Как раз вы пишете заодно. У вас слог поставлен хорошо, я уже говорил. Спасибо большое. Пожалуйста. берите камеру. Ну, вопрос исчерпан. Вопрос исчерпан.